Здравствуйте. Итак, поступил запрос на колеса. Это не те колеса, которые вы подумали, глядя на нас. Это колесико спортивное, известное еще с советских времен, ролик. Итак, что же он творит? Можно ли им заниматься каждый день? Как часто и в какие тренировочные сплиты можно вставлять это колесико? Что оно вообще дает? И для чего оно надо? И что будет с вашим телом, если его применять? В сегодняшнем выпуске мы разберемся именно с этим нехитрым тренажером. Ну что, Андрюх, разогрелся? Ты трицепс больше почувствовал? В первую очередь. И пресс. Трицепс-пресс, да? Да. Итак, это... Я когда вперед выпрямлялся, я почувствовал больше пресс. Когда назад складывался, и трицепс, и пресс. То есть в одном движении работает пресс, в обратном трицепс и пресс. Это к вопросу о том, какие мышцы работают. Естественно, это не все мышцы, которые участвуют в этом, так сказать, тренажере или в этой тренировке. Я сейчас для эксперимента сделаю то же самое и также пообсуждаем просто ощущения. Попробуйте. Да у тебя ни хрена себе. Моя очередь. Давай. Да. Ну и дельта включается тут немножечко тоже. Дельта как стабилизатор. Да, и ромбовидные, трапеции. Фух. Так, ну что, поделюсь. В первую очередь чувствую вот эту диафрагму. Вот этот... Верхний пресс. Это даже не верхний пресс. Вот это солнечное сплетение, где ребра крепятся, прочувствовал хорошо очень их. На вдохе вот и на вытяжке вот это сочленение костное. Но оно самое твердое у нас тут является. Ребра сюда прикрепляются, поэтому хорошо чувствую его. Дальше. Теперь по поводу широчайшей. Это, конечно, зависит от самой конструкции ролика. Если у вас ручечки будут чуть пошире, и вы хорошо ложитесь в нижнюю точку, что не все делают, будут офигительно цепляться широчайшие внутреннего прикрепления. Фух, дальше. Тем, кому тяжело, Андрюхе, допустим, рычаг более короткий. Короткий, да. Он включает трицепс, потому что анатомическая особенность у него такая. Теперь, если еще вариант, можно еще попробовать сделать это с прямых ног. О, Ну, здесь, это... ребятки, тяжело. Ты еще крепкий старик. Ух ты, Константин, давай, давай. Фух. Это было высшее профессиональное движение в Смотрите, этом упражнении. Что творит ролик? Здесь он поднимает охренительное давление. В первую очередь, в башку кровь наливается очень Ну сильно. да я попробую, это рассказывай. Давай, давай. Поэтому, несмотря на все его прелести, Внимание. сразу говорю, да, штука классная, работает очень много чего, но аккуратно, у кого есть вопросы с давлением, если вы еще на курсе и вас заливает, ложись полностью. Хорош, мне еще покушать надо. Ага. Видите, голова красная. Да. Попробуй, ляжь полностью, даже если животом оттолкнешься потом. Включай широчайшую. Ага. Да ты тоже ничего, братан. Я ж на полгода младше тебя. Ну да. Смотрите на его лицо. Да, сразу Видите, давление красный. в кровь. Можно сделать больше повторений. В принципе, это первая тренировка. Если бы я еще 2 сделал, через неделю на зачет 10 бы выдал. Я это проходил уже. Но голова не выдержит. Поэтому, если вы будете пользоваться этой штучкой, то поаккуратнее, потому что давление, особенно если вы под этим креатином или под любым препаратом, который водичку задержит, Даже может если вы под скакануть. стероидами, это Но я про них немножечко... и говорю. Да, это повысит. Даже без стероидов, если вы принимаете креатин, он водичку задерживает, в башку немножко может дать. Теперь давайте все-таки о плюсах, куда его включить и куда не включить. Значит, смотрите, хорошо можно добивать широчайше, если в эту тренировку вы покачали спину. Правильно? Да. Эффект будет как от пуловера, но надо учитывать нюанс, амплитуду. Далее. Для трицепсов я бы его не использовал, в принципе, как основное. Это надо просто покачать. У меня просто так Опять же, забьется. если делать руки рамой хорошей, локти не опускать вниз, а в сторону, трицепс, как и в обратном пуловере на кроссовере, также можно изолировать. Тут тоже можно разную технику применять, акценты смещать. То есть, чем больше, глубже амплитуда, тем больше будет широчайше включаться. Пресс работает, да, однозначно, очень да. сильно. Что стоя, что сидя. Поэтому, если, как вариант, у вас, допустим, сегодня не было тренировки спины, а, например, грудь покачали,
и хотите сегодня бомбануть пресс, это будет хорошая догонка. Грудь немножко растягивается, как и в пуловере. Кстати, траектория очень похожа на принцип Пуловер. упражнения пуловер. Как бы его можно назвать обратным. Поэтому можно его в сплите с грудными добивать пресс. Можно, когда вы поделали пресс на чем-то коротком, добивать. Ты в спине почувствовал проблемы? Нет. И я нет. То есть с колен вообще без проблем работает. Только регулируйте количеством и амплитудой, глубиной. Опять А же, стоя просто давление стоя голову, которое наливает ты сказал, голову. все. Поэтому Так никаких проблем. что, волшебная эта штука или нет, однозначно очень энергозатратная. Однозначно. Потеешь сразу 5-10 раз, хекаешь так, что мама не горюй. То есть, Стоит недорого, место занимает мало, и можно мы делать говорили в в одном из комнатных наших условиях. да. И еще, то есть не относитесь к нему халатно, ребят. Очень требует хорошего разогрева. То есть в начале тренировки это не для разминки, 100%. Порветесь однозначно. Можно испортить себе плечо, Потянете. можно испортить себе, как это называется, внутреннее прикрепление, брюшко широчайшее потянуть, что угодно можно дернуть, потому что упражнение очень сильное и тяжелое в принципе, поэтому только желательно в конце тренировки или хотя бы после хорошей аэробной нагрузки, да. Итак, А если вы спросите нас, почему мы сделали, мы разогрелись, мы просто это не снимали. да, правда, кстати, да, потому что сразу тоже не рискуем, то есть раньше делал я его часе, сейчас вечно времени не хватает сил. Короче, короткий итог, много о нем разговариваем. Штука классная, энергозатратная, офигительно. Офигительно. К прессу добавлять можно, однозначно да, к широчайшей можно, однозначно да, в домашних тренировках, в полевых условиях, однозначно да, но все это после хорошего разогрева. Нужно ли делать его каждый день, как некоторые пишут ютуберы, что творит колесико, если использовать каждый день? Это полная хрень, каждый день не нужно делать Нельзя. ничего. Да. Ни это, ни другой тренажер. Рано Всему или надо дать поздно отдыхать. придете к перетренированности, вы не будете восстановлены, и это приведет к Ну, травме. короче, это такой же тренажер, такое же приспособление, как и все остальные, которое надо вписывать правильно в свою тренировочную программу. Да, оно дает хорошую пользу, очень-очень все-таки классная вещь, несмотря на свою, так сказать, как бы это сказать, архаичность, примитивизм, так, на первый взгляд. Поэтому аккуратненько, со всей ответственностью, размялись, разогрелись, потренировались, в конце подбились. И особенно, если вы качаете пресс, да, то это будет как контрольный в голову. То есть тут уже много не получится сделать, и вы увидите, насколько эффективный у вас был весь предыдущий тренинг. У меня до сих пор болит. Ну, Чувствуется. да. То есть работа нормальная. На этом и закончим, много разговаривать не будем. Поблагодарим Orange за их колесико. Константин, Андрей. Дмитрий, мастер софтбади с вами.